Здравствуйте! В эфире программа «Интервью дня». С 1 по 10 июня на площадке Театра юного зрителя имени Вампилова состоялся второй международный театральный фестиваль «Байкальский талисман» в городе Иркутск. Фестиваль является победителем конкурса президентских грантов в области культуры, искусства и креативных индустрий. На фестивале нашу республику представлял Тувинский государственный театр кукол, который выступил со спектаклем «Степь» по пьесе Виталия Петрова и приехал не с пустыми руками. И сегодня у нас в гостях Тувинский государственный театр кукол. В частности, художественный руководитель Айдыс Чимбиевич Чадамба. Здравствуйте. Здравствуйте. Артисты-кукловоды Эрес Николаевич Оржак. Добрый день. Здравствуйте. Чингис Владимирович Оржак. Здравствуйте. А также автор пьесы, драматург Виталий Анатольевич Петров. Здравствуйте. Уважаемые гости, расскажите о фестивале, с чем приехали, почему выбрали именно эту пьесу. Кто начнет? Да, наверное, скажу я. Да, с 1 и по 10 июня в Иркутске проходил фестиваль, который проходит второй раз. Это «Байкальский талисман». И наш театр принял участие. И, конечно, наш коллектив успешно вступили. И приехали вот не пустыми руками, а вот с наградой. С какими? Это награда экспертного совета. Фестиваля там только 2 номинации. Первая – это приз зрительских симпатий, а вторая – это приз экспертного совета. Вот. Получается, вот мы получили серебряную маску. Это считается как гран-при лучший спектакль. А в чем уникальность этого фестиваля? Чем он отличается от других фестивалей проводимых? Данный фестиваль больше адресован на детей и на подростков. И там участвуют не только театры кукол, а там и ТЮЗ, и академические театры, и драматические. И их объединяет общая идея – это национальные пьесы или материалы, да, адресованные для подрастающего населения. А почему выбрали пьесу «Степь»? А вот пьеса «Степь», она по всем параметрам, так скажем, да, она отвечает критериям фестиваля. Во-первых, это автор, национальный автор, наш, свой автор, тувинский. И, конечно, тема пьесы – это вечная тема, да, это 2 противостояния, европейский взгляд или азиатский взгляд, да, вот. Виталий, теперь история пьесы. Пьеса была написана в 2013 году, вот, и на тот момент, то есть там был 100-летний юбилей, и вот, и я, скажем так, немножко размышлял, да, вот на тему взаимоотношения русских и тувинцев начала 20 века, вот, и пьеса была написана, потом она, как бы, как сказать, пролежала немножко в ящике, да, вот. И потом к 100-летнему юбилею, то есть она, ее выпустили. Она не совсем юбилейная, да, то есть к датам она относится формально, там история такая, вот она постоянная, то есть это нравственный выбор людей, что вот там, что даже во времена там войн или противостояний в первую очередь надо оставаться человеком. И вот тут герои вот этой пьесы, то есть у них такая вот дилемма между там тем, как надо, долг и как бы быть человеком. То есть там завязка, история, она такая простая, то есть там как красноармеец ведет тувинского арата на расстрел за то, что тот помог белым казакам. Как бы, вот. Сюжет как бы знакомый. Да, и тут и получается так, что здесь и красные вроде бы хорошие, и белые хорошие, да, вот, но так выходит, что у всех такое вот кровавое противостояние так вышло, вот как бы, и вроде бы вот, повторюсь, и белые хорошие, и красные хорошие все, но так вышло, что они воевали друг с другом.
Вот, и вот нашим героям, они оба оказываются, вот, можно сказать, между молотом и наковальней, и как бы вот в одном месте, и вот они... Вы ранее говорили, что по этой пьесе у вас вышел фильм. Фильм, то есть мы сняли еще фильм «Стальные ветра», то есть по мотивам этой пьесы, то есть он вышел в кинофестивалях, он принес много наград, это и гран-при, и лучшая режиссура, и там лучший сценарий, там лучший фильм, то есть он много участвовал, ездил, выигрывал, но тут есть принципиальное отличие между пьесой и фильмом, тем, что концовки разные, они отличаются как бы. То есть, ну вот, но материал один, то есть это первый источник, это вот это спектакль, пьеса. Уважаемые гости, если фильм и спектакль это одно, как бы здесь играют живые люди, то я не представляю, как это можно передать через куклу. Насколько это было сложно? Да, это было сложно, но этот спектакль мы играли уже несколько раз, и с помощью нашего режиссера и репетиций, конечно, трудных, мы осилили, прошли этот путь достойно и показали в хорошем качестве. Что было самое сложное вот именно на фестивале? Это как-то передать эмоции, может быть, или вот еще что-то? Самое сложное в фестивале как бы слишком не зажиматься. Вот все, как бы люди сели, все критики, все там вот достойные люди, надо хорошо показаться, слишком вот так вот это надо как бы сбросить. И вот мы же играли, давайте покажем, на что мы способны. И вышли. Сколько было соперников у вас, участников? В этом фестивале принимали 17 участников, 17 театров, вузов, всех вот коллективов. И среди них мы вот. А как вы вообще оценивали свои шансы? Верили в себя, не верили, поехали за победой или все-таки смотрели на других участников и как-то оценивали тоже их? Да, мы ехали, как бы, что будет, то будет, посмотрим на людей, участвуем, себя покажем. И, конечно, надо всегда относиться с уважением даже к своему врагу. И как бы достойно их, как друзья. Если даже они, другой коллектив выиграл бы, мы бы тоже вместе с ним бы радовались бы. Хочется еще отметить наших коллег. Мы не только вдвоем играли, мы держали только голову и правую или левую руку. А еще было двое, то есть на одной кукле было 3 человек. Кто-то корпус держит рукой, кто-то еще ноги. Вот. Но тут сыграла дух команды, или как вы друг друга чувствовали? Как бы у него команда из 3 человек, у меня команда 3, вот такой, эти 3 на этих 3 там, двигайся, или там назад двигай. Незаметные такие сигналы даем во время спектакля, или на свет выходи, или кто-то тянет, ну, как бы чувствуешь его, он как бы тянет ширму, и ты по его там чувствуешь, и назад тоже идешь, там, кто-то идет на это, там, тоже подстраиваешься, или сам тоже их ты пинаешь немножко сюда. Вот двигаемся, как бы жизнь такая, кухня идет внутри вот. Незаметные. Да, незаметные, вот бойцы невидимого фронта, как бы. То есть, я так понимаю, что спектакль состоит из ростовых кукол, да? Ну, это, как правильно? наверное, я отвечу, это планшетные куклы, ну, так сказать, обычные. Но они максимально ближе к реальному человеку, да, вот, ну, как бы они очень выразительные. У них рост там почти 90 сантиметров где-то. Ну, а почему так сделано, да, вот материал, он как бы изначально, он как бы рассчитан на, я не знаю, там для фильма или там драматического театра. А вот мы взяли кукольники, и пришлось придумывать, и поэтому у нас вот куклы, они вышли как настоящие люди. Ну, понятно, что... И поэтому там управляется 3 человека, голова, рука, туловище, и там 2 рука, и ножки. И вот тем мы отличаемся от драматического театра. Придется, если там, ну, если актер сам выходит, да, ну, мы говорим живой план.
Но он как бы играет, как бы, да, ну, сам по себе как бы ходит. А у нас так не получится. Если там кукла-герой выходит, а там за него стоит минимум 2 актера. И они как бы, получается, как бы больше чувствуем друг друга. Не говорим, а вот чувствуем. А скажите, пожалуйста, сколько вообще времени заняло на подготовку, что вот изготовить кукол, кто вообще мастер? Ориентировочно на один спектакль, да, допустим, на спектакль «Степь» ушло тоже, ну, где-то на подготовку ушло где-то месяц. Ну, обычно это как бы стандартное вот время, да. И потом репетиционные моменты, они где-то занимают тоже где-то 3 недели. И получается, ну, в общем, 1,5 месяца где-то в среднем. И вот художник спектакля, это наш молодой художник, он выпускник Санкт-Петербургской театральной академии, Андрей Карасал. Он рисовал этот спектакль, куклы, все декорации. Наш спектакль чем отличается? Жюри тоже они отметили, потому что в спектакле, ну, почти ничего нету. Там 2 стены от юрты, и 2 куклы, и харача от юрты, да, дымоход, который вот наверху круглый. И То вот, есть это, наоборот, плюс получается, да, да, если декорации меньше? Да, декорация. Нет, в данном случае, да, она как бы сыграла свою роль, как минимализм. И почему вот тогда вот это степь. А степь это как бы открытое пространство, и поэтому мы выбрали пространство и нескольких таких символических вещей, да, вот стена и дымоход от юрты, вот. Какие у вас планы дальнейшие? Да, дальнейший план у нас есть, конечно. Будет разные спектакли. Сейчас наши ребята, вот прям вчера, они выехали, еще один фестиваль, это в Белокурихе будет проходить. И мы отправили 2 спектакля, это моноспектакли. Фестиваль проходит для маленьких детей, это, ну, получается, для беби-спектаклей, это, ну, маленькие дети, и мы отправили «Колобок», там участвует 1 актриса Сайсу Мангуш, и 2 спектакль «Я вылупился». Актриса Уяна, там как она играет, вот 2 спектакля мы отправили и ждем с нетерпением. Тувинский зритель когда увидит спектакль «Степь» на своей земле? К сожалению, вот сейчас наш театр закрывает свой 10-й юбилейный сезон. Осенью, да, вот, скорее всего, осенью. С новым сезоном. Да, с новым сезоном мы покажем. А я напомню, что у нас сегодня в гостях были представители Тувинского театра «Кукол». Уважаемые гости, спасибо, что пришли. Спасибо, Спасибо. за И вам тоже. приглашение. Это была программа «Интервью дня». До скорых встреч.